При помощи тепловой пушки будет тестироваться на горючесть 3 типа минеральной ваты. Первая обычная минеральная вата, полтинник. Тест на горючесть. Вот при воздействии открытого пламени в течение 10 секунд немножко начинает она обугливаться. Поддерживать горение, вот смотри, начинает, да, углиться. Причем-то это условия-то таких, на самом деле, можно достичь только в какой-нибудь трубе каминной такого жара. Там, где, наверное, сколько градусов? Больше 1000. При этом вот она не поддерживает горение абсолютно. Просто продолжает находиться. Она даже не горячая. Что, в принципе, и такая бы подошла. Следующая будет огнеупорная вата, фольгированная. Камин бац. Начнем жечь ее с фольги. Посмотрим, что будет с фольгой. Когда она расплавится или нет. Фольга, кстати, держится нормально. Она достаточно толстая. Вот, и ни хера не случается. Так, ну да, фольгу прожечь не удалось. Попробуем саму вату. А сама вата вообще, по-моему, неплохо. А, кстати, смотри, под фольгой начала дымиться. А это он прям горит, смотри. Это, наверное, горит попавшая на нее деревяшка. Вата тоже себя неплохо ведет. Фольга вон отслоилась. Видимо, клей сгорел там. Ну, в общем, тоже вполне себе открытый огонь держит и даже не особо нагревается. И теперь более дешевый аналог. Без фольги. Под штукатурку, который прямо в огонь его положим. Может, так его оставить на день? Короче, ни хрена с ней не происходит плохого. Она нагревается вон до красна и просто исчезает. Огонь не поддерживает. Ну, в общем, тест, мне кажется, можно завершать, потому что вон структура. Даже эта структура остается, смотри, она твердая. Вот это самая получается мягкая, она теряет просто структуру. А остальные два варианта вполне пригодны для укладки.